Здравствуйте! С вами в эфире передача «Криминальная общага». И я ее ведущий парада Борода. <свят> <свят> так вот, значит, быть, к нам сегодня пришел э, оперополномоченный гоу-шоу-моу-фоу по городу гари Шарьи, и он нам об, расскажет все ситуации, происходящие возле общежития Петкожика. Итак, слушаем вас. Ну, здравствуйте! Здравствуйте! Здравствуйте, здравствуйте, Еще раз, здравствуйте, привет и здравствуйте. Ну, сейчас на данный момент складывается такая ситуация в общежитии. Участились случаи э, травматизма. Так, например, 13 февраля около 9 часов, наслышанный по этому случаю, наслышанный, около 9 часов ночи э, с пятого этажа спускался гриф-бородач. Раскрыв рот, он поскользнулся на своих слюнях. Он издал эту гриму Солодыча, это Серёжа Соловьёв из девятой комнаты. Да, студент третьей Б-группы. Да, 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 да. Также сидя в своей комнате, мозг доучился до того, что он лопнул. Просто лопнул. Его вот она отводилась. Да, она отводилась. А -а -а -а. Её не смогли найти. не а найти. -а. Это просто ужас. Ужас, ужас, когда рассказывает «Гоу, моу, фоу, моу», сотрудник по ЧПРД. Да, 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 это я. Да, это он.